Вот как-то пришлось менять масло. Я приехал в Хелоне на бензоколонку и смотрю, в стороне какой-то старичок такой, израильтянин сидит, старенький, у него подъемник, он такой сидит, курит. Я говорю, вот не смогли поменять, гараж закрыт, надо менять масло. Он говорит, да я эту машину знаю, это Fiat 124. И вдруг он подошел, открыл там эту пробку, поменял там специальное масло для этого, взял, все. Потом говорит, а ты знаешь, что у тебя здесь в машине есть? Я говорю, что у тебя здесь есть Мануэлла. Меня сразу отбросило к хулиганским фильмам Эммануэлла и прочее. Эммануэль, вот в теме, там, как, я никого не ввожу, никаких женщин легкого поведения у меня в машине. Он говорит, нет, ты просто не понимаешь, что это такое. Я залез, знал, где лежит в багажнике. Ручка для завода двигателя. Кривой старт. Кривой стартер, точно. И никто не знал вообще в Израиле, уже забыли молодежь, что... И никто не знал, что это. Он говорит, это называется Эммануэлла. Или Мануэлла даже, скорее. Мануэль или Мануэлла. В общем, как-то так, ну... И он мне показал, я сказал, я знаю, что она есть, но у нас это вот кривой стартер, это, оказывается, Мануэлла.